Дверка со стеклом. Сейчас. Протирать надо ее. Вот так уплотнительно. Этот шнур проклеенный. Здесь просто уголок обычный. Обрезана просто немножко полка. Здесь и здесь обрезано. И тут тоже уплотнительный шнур стоит под самим этим. Здесь плохо, а вот здесь может лучше видно. Здесь уплотнительно тоже стоит, чтобы стекло до металла не прикасалось. Оно свободно немножко ходит, есть зазор миллиметра по 2 на каждую сторону. И вверх буквально 3 миллиметра где-то. Все стоит хорошо. Раз в неделю, раз в 2 недели протираю просто водой холодную, когда она холодная. Здесь просто асбестовый шнур по периметру кинутый. Это два уголка, вот они. Полочка 20, старый уголок обычный. И по периметру вот так сварено. Здесь вот такая конструкция. С той стороны гайка прихвачена. Это как контрагайка выполняет контрагайку. А там есть еще прихваченная для регулировки отодвигания двери сверху и снизу, чтобы регулировать было как. Здесь просто приваренный уголок, тоже 40-й, 50-й, 45-й, 50-й, ну какой был. А внутри вот здесь обычная полоса. Вот выступ 1,5 где-то сантиметра, 1,5-2 сантиметра. Здесь такую просто заготовочку вырезали, ну, как на котлах на многих. Болт прихватил, и все. Вот таким образом запирается уже 3 года. Дверка стоит. Стекло, чтобы меньше закапчивалось, сделали прорезь, чтобы поток холодного воздуха, вот она идет, холодного воздуха. Было одно время стекло с духовки. Первое я отстояла где-то месяц-полтора. Второе буквально там неделю простояло и рассыпалось. Что одно, что второе рассыпалось в итоге. Заложил потом металлом, заварил все просто. Ну, лист металла, буквально 2. Ну, неудобно, не видно. Дров не видно, как прогорело, не прогорело, горит, не горит, разгорается, не разгорается. Это все не видно. Это как бы плохо. И еще пробовал. У меня здесь просто кресло стоит. Ради интереса ставил градусник на кресло. С металлической практически не греет. То есть лучевое тепло не греет. Открыто греет неплохо. Прямого хода. Ну, хорошо греет. А вот со стеклом это как бы немножко больше, чем половина. То есть я градусник ставил, у меня на кресле нагревался до 30 градусов с открытой дверкой. С металлической дверкой закрытой было 20, где-то 20-21 нагревало. Со стеклом нагревая где-то 26. Вот так вот.